Alors, on va peut-être commencer. Peut-être que tu pourrais présenter un petit peu ton livre, La boîte de Pandore, qui sort là en Russie, et nous expliquer d'où te vient cette fascination pour le passé, la mémoire, les vies antérieures, enfin tous ces thèmes qu'on retrouve dans plusieurs de tes livres. Et est-ce que tu peux... Может быть, ты сможешь нам вначале рассказать про свою последнюю книгу, которая только что вышла в России, «Ящик Пандоры», и рассказать вообще, откуда у тебя этот интерес ко всем этим темам, к памяти, к прошлым жизням, вообще, как так случилось, что ты этим заинтересовался? D'abord, j'ai des questions à poser au public. Я вообще хочу задать в первую очередь вопросы публике. Qui c'est qui parle français? Кто из присутствующих говорит французский? А кто не говорит французский? Qui c'est qui n'est pas sûr de parler français? Кто не уверен, что говорит по-французски? C'était ma première question. Это был мой первый вопрос. Ma deuxième question, qui c'est qui a lu La boîte de Pandore? Кто читал «Ящик Пандоры»? Qui c'est qui a lu L'Empire des Anges? А кто читал «Империю ангелов»? Bon, on va parler de l'Empire des Anges. Ну тогда ты говоришь про «Империю ангелов». Нет, все-таки нет. Je crois que nous n'avons pas qu'une seule vie. Я убежден, что у нас есть более чем одна жизнь. Nous avons eu des vies avant У нас раньше были тоже жизни. et nous aurons des vies après. И после у нас тоже будут еще жизни. Ce qui fait que si jamais votre vie est vraiment ratée, celle-ci, c'est pas grave, vous pouvez revenir. Поэтому, если у вас есть такое ощущение, что вот с этой жизнью у вас что-то не получается, это не так уж страшно, будут еще. Ce qui est plutôt une bonne nouvelle. Что, в общем, хорошая новость. Ça veut dire aussi que peut-être si vous êtes comme ça, c'est que vous avez choisi d'être comme ça. И, может быть, вот раз вы сейчас такие, какие вы есть, может быть, вы сами сделали этот выбор, вы выбрали быть такими, какие вы есть сейчас. J'aime bien cette idée qu'on a choisi nos parents. И мне очень нравится вот эта мысль, что, возможно, мы сами выбрали наших родителей. Parfois, on a des parents qui sont très durs. Иногда у нас могут быть очень строгие родители. Et du coup, on quitte rapidement la maison. И мы очень рано уходим из дома, из семьи. Donc, en fait, peut-être que tout ce qui nous arrive dans notre vie, c'est parfait. Возможно, вот все, что происходит с нами в этой жизни, это идеально. Il faut juste en comprendre le sens. Просто нужно понять смысл того, что с нами происходит. Dans le livre La boîte de Pandore, mon héros, qui s'appelle René Toledano, va découvrir qu'il a eu une centaine de vies, il a eu 111 vies avant cette vie. И в моей последней книге «Ящик Пандоры» главный герой Рене Толедано как раз и откроет для себя, что он уже прожил 111 жизней. Et du coup, il va comprendre qu'il peut se rappeler de ces vies. В какой-то момент он поймет, что он может вспомнить об этих жизнях, которые он уже прожил. Et certaines de ce qu'il a vécu avant expliquent ce qu'il est devenu maintenant. И некоторые из жизней, которые он прожил раньше, совершенно прекрасно объясняют то, что с ним происходит сейчас. J'aime bien cette idée. И мне очень нравится эта мысль. Je ne pourrai jamais vous le prouver, Я никогда не смогу вам ее доказать. mais je trouve que ça ouvre une perspective. Но мне кажется, она позволяет нам смотреть на события с точки зрения перспективы. Peut-être certains parmi vous ont eu l'impression de se retrouver dans des endroits ou de rencontrer des gens avec la sensation de déjà vu. Возможно, некоторые из вас уже испытали вот это чувство дежавю, когда вы оказываетесь в каких-то местах, и вам кажется, вы там уже были. Или встречаете людей, и у вас такое чувство, что когда-то вы уже с ними встречались. Qui c'est qui a eu cette impression de déjà У vu? кого было такое же ощущение дежавю? Peut-être que l'explication du déjà vu, c'est que vous avez déjà connu ces personnes, vous avez déjà été dans ces endroits. А может быть, вы на самом деле уже встречались с этими людьми, на самом деле уже были в этих местах. Peut-être certaines personnes ont aussi rencontré une personne et ils se sont dit, je sens que cette personne est de ma famille. Возможно, у кого-то из вас были такие встречи, что вы встречались с человеком, у вас было ощущение, что он как будто мой родственник. Comme si vous étiez connecté à cette personne. Как будто бы у вас связь какая-то была с этим человеком. Ça peut trouver son explication dans le fait que vous l'avez connu dans une vie précédente. И очень может быть, одно из возможных объяснений, возможно, вы уже встречались с этим человеком в одной из ваших предыдущих жизней. J'aime bien aussi cette idée. Мне эта идея тоже очень нравится. S'il n'y a pas de réincarnation et s'il n'y a pas de vie après la vie, ça veut dire que vous naissez, vous grandissez, vous mourrez,
puis après on se rappelle, vos enfants se rappellent un peu de vous, et puis après vous êtes oubliés. Потому что представим, что вот если нет никакой реинкарнации, никакой жизни после этой жизни не существует, ну что это значит? Это значит, вы рождаетесь, растете, вырастаете, умираете. Ну, ваши дети о вас, конечно, немножко вспомнят, и все. J'aime pas cette idée. Вот эта идея мне не нравится вообще. C'est aussi pour ça que j'écris des livres, c'est pour essayer de laisser une trace et que ma pensée continue de vivre après ma mort. Поэтому я пишу книги, чтобы все-таки после меня остался какой-то след, и чтобы моя мысль жила и после моей смерти. Je pense tout le temps à ma mort, Я часто, постоянно думаю о смерти, et c'est pas une idée triste. и это совсем не грустные мысли. Ça me pousse juste à organiser ce que je vais faire avant, en prévision de ma disparition. Наоборот, это мне помогает лучше организовать мою нынешнюю жизнь, уже готовиться сейчас к тому, что будет после моего исчезновения. Et ça me donne aussi un sentiment d'urgence. Il faut que je fasse beaucoup de choses avant de mourir. И мне это дает такое чувство срочности, что я должен очень много всего успеть до того, как умру. Et au final, le fait de penser ça, ça fait que tous les matins, quand je me lève, je me dis, chouette, j'ai encore une journée de vie de cadeau. И благодаря этому чувству каждое утро я просыпаюсь, я думаю, ну как хорошо, что я жив, это жизнь, это подарок. Je crois que le fait de penser à sa mort, c'est pas quelque chose du tout de triste. Поэтому мне кажется, думать о смерти, в этом нет ничего грустного. Et plus on y pense, moins on en a peur. И чем больше мы о ней думаем, тем меньше мы ее боимся. Après, il faut pouvoir comprendre le sens de nos existences. Но надо понять смысл, почему мы существуем, зачем мы существуем. Un jour, j'ai fait une séance d'hypnose régressive. Однажды я прошел сеанс регрессивного гипноза. Et je me suis retrouvé avec l'impression d'avoir vécu une vie en Atlantide. И у меня возникло ощущение, что я одну из своих предыдущих жизней прожил в Атлантиде. C'était très en détail. Я увидел огромное количество деталей. L'homme que je voyais était un homme qui avait une petite jupe Я увидел мужчину, который носил юбку et qui faisait des ricochets avec un galet. и который бросал камни в воду. J'aime bien ton intonation. Mais, et il était très détendu. И он был очень расслаблен. Et je me suis dit, comment quelqu'un peut-il être à ce point cool? И я тогда подумал, как вообще человек может быть настолько расслаблен, настолько спокоен. Et en fait, il était cool comme ça parce qu'il était très âgé, il avait 821 ans. И он был настолько спокоен, потому что ему уже было очень много лет, ему было 821 год. Et quand on a 821 ans, on ne se prend plus la tête avec les petits problèmes. А когда вам уже 821 год, но вы не будете беспокоиться за всяких мелочей. Nous, on a l'impression que tout est grave et dramatique parce qu'on va vivre entre 70 et 80 ans. Нам кажется, что в жизни очень много всяких драматических моментов, очень много серьезных моментов. Но на самом деле это просто потому, что мы будем жить где-то лет 70-80. Donc tout est important, tout nous semble injuste. Нам все кажется важным и справедливым. Mais quand on vit 821 ans, on n'en a rien à faire. Но если вы живете 721 год, все как бы уже теряет такую значимость. Imaginez comment vous seriez si vous viviez 800 ans. Вот только представьте себе, какими бы вы были, если бы вам был 821 год. J'ai trouvé par la suite dans la Bible que Adam, de Adam et Ève, avait vécu 900 ans. Я потом в Библии как раз читала и обнаружила, что из Адама и Евы жил 920 лет. 900 ans. 900 ans. 900 ans. Son fils aussi a vécu 900 ans. Et Noé aussi a vécu 900 ans. Его сын прожил 900 лет, и Ной тоже прожил 900 лет. Et Mathusalem a vécu 969 ans. Мафусаил прожил 989 лет. 59, спасибо. Donc on dirait que même dans la Bible, ils ont l'air de dire que jadis les gens vivaient très longtemps. То есть даже в Библии написано, что когда-то люди жили очень долго, очень долгие жизни. Et suite à cette expérience qui a duré 1 heure, И мой опыт, мой сеанс длился час. je voulais rester encore un peu parce que l'homme que je fus, je soignais les gens avec les mains. Да, и вот этим самым мужчиной, которым я тогда был в Атлантиде, чем я занимался, я лечил людей наложением рук.
comme l'acupuncture, mais sans les aiguilles. Это как акупунктура, но без применения иголок. Je vais rester plus longtemps, mais le type, ça faisait 1 heure que j'étais en Atlantide. Вот уже как бы час я находился в Атлантиде. Et l'hypnotiseur, il a dit, bon, ben maintenant, il faut revenir. И гипнотизер мне сказал, ну что, надо возвращаться. C'est un peu comme de la plongée sous-marine, vous êtes accompagné d'un moniteur qui dit, maintenant, il faut remonter. Это очень похоже на плавание с аквалангом. То есть вначале с вами ныряет тренер, и он вместе с вами, он как бы говорит вам, как себя вести, но в какой-то момент вам нужно подниматься на поверхность. Et j'ai dit, non, je veux pas remonter parce qu'on pouvait parler. А я говорю, нет, слушай, я не хочу туда возвращаться, потому что мы могли все-таки разговаривать. Non, je veux pas remonter parce que c'est des détails historiques qui peuvent être passionnants parce qu'on ne connaît pas grand-chose de l'Atlantide et là je suis en train de le voir en direct. Нет, подожди, я говорю, я не хочу возвращаться, потому что я тут вижу, узнаю вообще огромное количество всяких исторических деталей, а ведь мы так мало знаем об Атлантиде, а здесь я вообще могу узнать столько всего нового и важного. Et il m'a dit, oui, mais vous avez payé que pour 1 heure. Вы заплатили за часовой сеанс. Vous enlevez votre